Нахиба! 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 Привет! Мы сейчас идем на съем, ой, на студию на которой я снимаю свой лукбук для Зирочки. Идемте. Меня зовут Даша Лагенберг. Я дизайнер одежды. Мой бренд называется «Зирочка Украин». Даже по рассказам родителей это всегда было. Я всегда обращала внимание на одежду. Мама говорит, ты еще ходить не умела, но ты уже бойкотировала то, что я, во что тебя одевала и требовала, там, знала, что тебе нужно надеть. Эта коллекция у меня на Гуцулам посвящена. Я ее Гуцульская называю. Ну, там потом покажу вам там вышивки. Ну, короче, покажу. Может покрутиться. Так. Коллекция. Вообще, я эту коллекцию, я перед тем, как ее делать, я ходила в этот архив, и Оля мне прям наряжала всех этих, наряжала, там, манекен есть, она мне брала им на гуцульские вышивки, все она мне расповедала, как там завязываете, как там, Просто вот пролица, все. Сейчас, теперь повернись, да, теперь Папа. вот так вот. Тоже ровно, вот так вот смотрю, ровно. Mm -hmm. Даже когда я рисую, вот я рисую коллекцию, я сначала просто рисую, рисую много рисую. потом понимаю, что так, все, надо нарисовать коллекцию, ее надо дать в работу. И я сажусь и понимаю, что мне надо ее нарисовать. Я вот сажусь, я только начинаю рисовать, и я когда заканчиваю, вот этот вот весь путь, что там нарисую там 50 эскизов, например. Mm -hmm. Я не понимаю, как я их нарисовала. То есть меня будто бы мной кто-то руководит. Я хочу объяснить, что красота, она не снаружи, она внутри. Ну, то есть я понимаю, что это очень философское значение, понятие. Его долго можно объяснять, но... Красота — это вот то, что исходит такое тепло от человека. Сразу же думаю о родине матери, Родина, мать. Ну, просто вот само слово на сочетание, название. И Мария, ну, Иисуса, которая родила. Ну, понятное дело, мама, бабушка. Видимо, это как само значение женщин, оберегать. Это самое важное, когда ты что-то хочешь сделать. Как бы это не на тобой как домокло в меч, вот это одобрение общества, это надо просто, ну, я не знаю, самое важное – это перебороть. Конечно, это всегда будет но лучше, чтобы это там родители, э, там, ну, кто-то, кто вообще на самом деле даже с этим, можно сказать, и не связан, одобрен. И вот через это придумать себе, что это, ну, игра, что это не, не сложности. Я понимаю, что это работает. Вот мои футболки, например, «Краса, девоча, сыла», они стали… И становятся э, популярными не в плане какого-то, ну то есть я их там не рекламирую, их действительно носят там мужчины и женщины, и в Европе их очень любят. В них все вот говорят, что лучше становятся им. Ну, собственно, это то, чем я и занимаюсь. Я хочу, чтобы всем девчонкам было хорошо. Ну а девчонки, спасибо вам большое.